Друзья, всем привет! Как вы знаете, с каждым годом экологи все больше и больше закручивают гайки не только всем автоконцернам, но под раздачу, естественно, попадают и мотопроизводители, которые вынуждены душить свои мотоциклы, снижая мощность, а некоторые модели и вовсе снимаются с производства. И это печально. Сегодня мы пройдемся по всем известным маркам мотоциклов и узнаем их самых мощных представителей 2024 модельного года. Открывает выпуск Husqvarna, у которой самым мощным мотоциклом является туристический эндуро Husqvarna Norden 901, который основан на платформе KTM 890 Adventure. 889-кубовая рядная двойка выдает 105 лошадиных сил и 100 ньютон-метров крутящего момента. Сниженная масса мотоцикла 223 килограмма. Средний заявленный расход топлива 4,5 литра на 100 километров. Бак вмещает 19 литров топлива. Цена на официальном шведском сайте базовой версии 159 тысяч шведских крон. Это 14 700 долларов. Версия Expedition стоит уже 15 700 долларов. На официальном российском сайте за базу просят 1 миллион 900 тысяч рублей. За Expedition уже 2 миллиона 200 тысяч рублей. На 12 месте итальянская компания Moto Guzzi, у которой самым мощным двигателем является компактный 1042-кубовый V-Twin жидкостного охлаждения. Он выдает 115 лошадиных сил и 105 ньютон-метров крутящего момента, 90% которого уже доступно при 3500 оборотов в минуту. Эта силовая установка ставится на V100 Mandela и новинку этого года Stelvio. Туристический эндуро в снаряженном состоянии весит 246 кг. Бак вмещает 19 литров топлива. Максимальная скорость 230 км в час. За базовую версию в Италии просят 16,5 тысяч евро, а топовая версия с полуактивной подвеской и инерциальной шестиосевой системой с наклонной ABS будет стоить около 18 тысяч евро. На 11 месте легендарный американский бренд Harley-Davidson. Его самой мощной моделью стал туристический эндуро Harley-Davidson Pan America. Сердцем мотоцикла является 1252-кубовый двигатель V-Twin Revolution Max с жидкостным охлаждением и регулируемыми фазами газораспределения. Силовая установка выдает 152 лошадиные силы и 128 ньютон-метров крутящего момента. В снаряженном состоянии мотоцикл весит 245 кг. Средний заявленный расход топлива 5,5 литров на 100 км. Запас топлива составляет 21 литр. Официальная цена в США начинается от 18 тысяч долларов. Версия Special стоит уже около 21 тысячи долларов. В стане британской компании Triumph самым мощным байком является Triumph Speed Triple 1200 RS. 1160-кубовая трехцилиндровая силовая установка Naked выдает 180 лошадиных сил и 125 ньютон-метров крутящего момента. В снаряженном состоянии мотоцикл весит 198 кг. Для разгона от 0 до сотни ему требуется около 3 секунд, а максимальная скорость составляет 275 км в час. Средний заявленный расход топлива 5,6 литра на 100 км. Бак вмещает 15,5 литров. Официальная цена 15 800 фунтов стерлингов, это около 20 тысяч долларов. Также на основе RS был создан и так называемый Cafe Racer Speed Triple 1200 RR, за который просят уже 18 тысяч фунтов стерлингов, это 23 тысячи долларов.
На 9 месте австрийский бренд KTM, у которого самым мощным байком стала обновленная модель 2024 года KTM 1390 Super Duke R. Здесь устанавливается V-образная двойка, которая получила небольшое увеличение объема относительно прошлогодней модели с 1301 до 1350 кубических сантиметров. В итоге, благодаря лишним 49 кубикам, мощность выросла аж на 10 лошадок и составляет теперь 190 лошадиных сил, а крутящий момент 145 ньютон-метров. В сухом состоянии мотоцикл весит 200 кг. Бак вмещает 17,5 литров топлива. Цена на официальном сайте за базовую версию 24 500 евро, а за версию KTM 1390 Super Duke R Evo просят 27 000 евро. На 8 месте компания Yamaha и ее легендарный спортбайк Yamaha R1. Его рядная 998-кубовая четверка Crossplane выдает ровно 200 лошадиных сил и 113 ньютон-метров крутящего момента. При сниженной массе в 201 кг от 0 до сотни байк разгоняется за 2,9 секунды, а максимальная скорость стандартно ограничена электроникой на отметке в 299 км в час. Бак вмещает 17 литров топлива. В Японии за новую эрку просят минимум 2 365 000 йен, это 16 000 долларов. М-версия с такой же мощностью, но более богатым оснащением стоит уже 3 190 000 йен, это сегодня почти 22 000 долларов. А на американском рынке за нее просят уже 27 500 долларов. Yamaha на одну лошадку отскакала компания Suzuki со своим спортбайком Suzuki GSX-R 1000. Здесь обычная рядная 999-кубовая четверка выдает 201 лошадиную силу и 117 ньютон-метров крутящего момента. От 0 до сотни спортбайк разгоняется за те же 3 секунды, а максимальная скорость ограничена электроникой на отметке в 299 км в час. Сниженная масса мотоцикла 202 кг. При этом, как указано на японском сайте, бак вмещает не спортбайковские 20 литров топлива. Однако эта модель перестала продаваться в Японии. Там теперь самым мощным мотоциклом является Suzuki GSX 1300R Hayabusa, который имеет 188 лошадиных сил. GSX-R 1000 продается в США. Там за него просят минимум 16 400 долларов, и у них на сайте бак вмещает 16 литров топлива. На 6-м месте баварская компания, которая недавно представила свой обновленный самый быстрый супербайк BMW M1000RR. По технической части все осталось без изменения. Рядная четверка по-прежнему выдает максимально 212 лошадиных сил и 113 ньютон-метров крутящего момента. Сниженная масса мотоцикла 193 кг. Бак вмещает 16,5 литров топлива. Средний расход этого монстра заявлен в 6,5 литров на 100 км. Однако максимальная скорость выросла до 314 км в час, что стало возможным благодаря обновлению в аэродинамике мотоцикла, а именно сочетанию большей прижимной силы с меньшим сопротивлением. Переработанные карбоновые крылья М-ки увеличивают прижимное давление переднего колеса до 6,3 кг даже в наклонном положении. А при скорости в 300 км в час прижимная сила увеличивается до 22,6 кг. Цена в Германии за базовый мотоцикл 33 000 евро.
На пятом месте итальянская компания MV Agusta со своим самым мощным байком Brutal Rush 1000. Этот гипернекед основан на Brutal 1000 RR, однако, как утверждает производитель, он заточен под драг-гонки. Поэтому из и так мощной рядной четверки RR, благодаря гоночному комплекту, выжили еще больше мощности. Теперь она составляет 212 лошадиных сил и 116 ньютон-метров крутящего момента. Разгон от 0 до сотни занимает 3 секунды, до 200 км в час 8,3 секунды, максимальная скорость свыше 300 км в час. Средний заявленный расход топлива 6,8 литра на 100 км, бак вмещает 16 литров топлива. Сухая масса мотоцикла 184 кг, цена от 39 тысяч евро. Далее идет компания Aprilia, у которой самым мощным является флагманский спортбайк Aprilia RSV 4100 Factory. Он оснащается 1999-кубовой V-образной четверкой, которая выдает 217 лошадиных сил и 125 ньютон-метров крутящего момента. Сниженная масса мотоцикла 202 кг. От 0 до сотни байк разгоняется около 3 секунд. Максимальная скорость 305 км в час. Средний заявленный расход топлива 6,9 литра на 100 км. Бак вмещает 18 литров топлива, высота по седлу 845 мм. Цена на данный момент за новый мотоцикл 26 тысяч евро. Базовая версия Aprilia RSV 4100 стоит от 21 тысячи евро. Мощность мотоциклов одинаковая, различие лишь в оснащении. Открывает тройку лидеров мотогигант Honda со своим самым мощным мотоциклом. Это, конечно же, Honda CBR 1000 RR Fireblade. Флагманский спортбайк сейчас на официальном сайте стоит от 2 420 000 йен, это 16,5 тысяч долларов. Версия SP стоит 2 783 000 йен, это почти 20 тысяч долларов. В обеих версиях устанавливается рядная 999-кубовая четверка, которая выдает 218 лошадиных сил и 113 ньютон-метров крутящего момента. Сниженная масса мотоцикла 201 кг, а от 0 до сотни спортбайк выстреливает за 2,8 секунды. Максимальная скорость по спидометру ограничена электроникой на отметке в 299 км в час. Средний расход топлива заявлен в 6,2 литра на 100 км. На втором месте итальянский бренд Ducati со своей ракетой Ducati Panigale V4R, которая на официальном сайте в Италии стоит от 44 тысяч евро. За эти деньги вы получаете самую мощную безнаддувную серийную силовую установку объемом 998 кубических сантиметров. 4 цилиндра выдают аж 221 лошадиную силу и 112 ньютон-метров крутящего момента. Сухая масса мотоцикла всего 172 кг. Разгон до сотни занимает меньше 3 секунд. Максимальная скорость около 330 км в час. А по утверждению компании, если установить полный гоночный выхлоп Ducati Performance Akrapovic и залить их гоночное чудо масла, то максимальная мощность возрастает до 240 лошадиных сил. Именно столько же сейчас и у более дорогой версии Superleggera. Ну и на первом месте, конечно же, компания Kawasaki, которая славится самыми быстрыми и мощными мотоциклами с давних времен.
А чтобы поставить окончательную точку в этом вопросе, Kawasaki выпустила настоящего короля скорости и мощности, модель Kawasaki Ninja H2R. Как я уже не раз говорил, в Японии этого зверюгу не продают, а в США за него просят $58 100. Благодаря нагнетателю 998-кубовая рядная четверка выдает 326 лошадиных сил и 165 ньютон-метров крутящего момента. При сниженной массе в 216 кг от 0 до сотни H2R разгоняется за 2,5 секунды. Максимальная скорость достигает отметки в 400 км в час.